Здравствуйте, друзья! С вами юрист Валерий Табаков. Поздравляю всех с Великой Пятницей. И сегодня мы разберем резонансную ситуацию, связанную с правами русскоговорящих граждан Украины. Речь пойдет о случае, произошедшем в Киеве, когда женщина сделала замечание группе подростков за то, что они слушали музыку на русском языке в общественном месте. В ответ подростки, желая спровоцировать женщину с целью убрать ее из занимаемого ими пространства, включили гимн Российской Федерации. Давайте разберемся, имела ли женщина юридическое право требовать выключить музыку, и были ли действия подростков правонарушением. Мы будем опираться на Конституцию Украины, которая имеет высшую юридическую силу, а также учтем контекст военного времени и обстоятельства дела. Погрузимся в детали. Начнем с ключевого вопроса. Имела ли женщина право требовать от подростков выключить музыку на русском языке? Для ответа обратимся к Конституции Украины, а именно к статье 10, которая регулирует языковые права. Эта статья четко гласит: украинский язык является государственным языком. Государство обеспечивает всестороннее развитие и функционирование украинского языка во всех сферах общественной жизни. При этом в Украине гарантируется свободное развитие, использование и защита русского и других языков национальных меньшинств. Регулирование применения языков осуществляется законом. Согласно статье 8 Конституции, ее нормы имеют высшую юридическую силу, а это значит, что любые законы, подзаконные акты или действия граждан и государства должны соответствовать Конституции. Статья 10 прямо защищает право русскоговорящих граждан, включая подростков, использовать русский язык, в том числе слушать музыку на русском языке в общественных местах. Это право подкрепляется статьей 34 Конституции, которая гарантирует каждому свободу мысли, слова и выражения своих взглядов. Прослушивание музыки, даже русскоязычной, является формой самовыражения. И ограничить это право можно только на основании закона и при наличии веских причин, таких как угроза общественному порядку или национальной безопасности. Теперь посмотрим на действия женщины. Как гражданин она имеет право выражать свое мнение. Статья 34 Конституции. И если считает, что чьи-то действия нарушают закон, обратиться в правоохранительные органы. Статья 40 Конституции. Например, если музыка была слишком громкой и нарушала тишину, это могло быть основанием для замечания, так как статья 182 Кодекса Украины
об административных правонарушениях, КоАП, запрещает громко воспроизводить музыку в общественных местах, особенно в ночное время. Даже если действия подростков сопровождались оскорблениями или угрозами, это могло бы подпадать под статью 173 КоАП «Мелкое хулиганство», то есть действия, нарушающие общественный порядок и спокойствие граждан. Однако в данном случае женщина сделала замечание из-за того, что музыка была на русском языке, а не из-за громкости или других объективных нарушений. С точки зрения права, она не имела права требовать выключить музыку только на основании языка. Такое требование выходит за рамки ее полномочий и может быть воспринято как вмешательство в конституционные права подростков, гарантированными статьями 10 и 34. Если бы женщина указала на конкретное нарушение, например, громкость, или вызвала полицию, ее действия были бы более обоснованными. Но акцент на русском языке делает ее требование юридически необоснованным, так как прослушивание русскоязычной музыки само по себе не является правонарушением. Теперь перейдем к действиям подростков и их последующей провокации. После замечания женщины, подростки, которым, как указано, было от 17 до 20 лет, включили гимн Российской Федерации. Их цель была не в пропаганде России или войны, а в том, чтобы спровоцировать женщину и убрать ее из занимаемого ими пространства. Это ключевой момент, который влияет на юридическую квалификацию их действий. Сначала разберем, есть ли в их действия состав уголовного правонарушения. В Украине существуют статьи Уголовного кодекса, которые касаются пропаганды. Статья «Пропаганда войны» 436. И эта статья требует прямого умысла на разжигание войны. Статья 436-1 Уголовного кодекса «Изготовление, распространение коммунистической, нацистской символики и пропаганда». Неприменимо, так как гимн Российской Федерации не является запрещенной символикой, а действия подростков не были направлены на пропаганду. Поскольку подростки не имели политического умысла, а их действия были провокацией в ответ на замечание, уголовный состав, связанный с пропагандой, отсутствует. Это важно, так как ошибочная квалификация могла бы нарушить их права, включая право на презумпцию невиновности. Статья 62 Конституции. Однако публичное воспроизведение гимна страны-агрессора в условиях полномасштабной войны – это действие, которое может нарушать общественный порядок. Даже если умысел не был политическим, гимн Российской Федерации как государственный символ воспринимается в Украине крайне болезненно. Такие действия могут быть квалифицированы как мелкое хулиганство по статье 173 КоАП, которая охватывает другие подобные действия, нарушающие общественный порядок
и спокойствия граждан. Кроме того, если подростки, как указано, были под шофе, это отягчающее обстоятельство по статье 178 КоАП. Учитывая возраст подростков 17-20 лет, важно отметить следующее. Лица старше 16 лет несут административную ответственность. Статья 12 КоАП. Лица старше 18 лет являются полностью дееспособными и несут полную ответственность. Для несовершеннолетних 17 лет могут применяться воспитательные меры, такие как передача под надзор родителей или общественные работы. Отсутствие умысла на пропаганду смягчает ответственность, но не исключает ее полностью, так как провокация с гимном России в военное время вызвала общественный резонанс и могла быть воспринята как оскорбление чувств граждан. Теперь о правах русскоговорящих подростков. Как граждане Украины они защищены статьей 10 Конституции, которая гарантирует свободное использование русского языка. Прослушивание русскоязычной музыки – это их законное право, и обвинения не должны основываться на их языковой принадлежности. Если бы наказание было применено только из-за того, что они говорят на русском или слушают русскую музыку, это было бы дискриминацией, противоречащей статье 24 Конституции, которая гарантирует равенство граждан независимо от языка. Однако воспроизведение гимна России – это не вопрос языка, а использование символики государства-агрессора. Это действие выходит за рамки языковых прав и требует отдельной оценки. Правоохранительные органы должны четко установить мотив подростков – провокация женщины, а не поддержка России, и избегать наказания, основанного на предположениях о пророссийской якобы позиции. Любое наказание должно быть соразмерным и соответствовать статье 3 Конституции, защищающей права человека. Контекст военного времени играет важную роль. В условиях войны публичное использование символики России, даже без политического умысла, воспринимается как провокация. Это объясняет реакцию женщины, которая могла руководствоваться патриотическими чувствами или ассоциацией русской музыки с агрессором. Но юридически ее замечание о языке музыки не имеет оснований. В то же время реакция подростков, переход к гимну России, усугубила конфликт и сделала его общественно значимым. Это подчеркивает необходимость учитывать не только юридические, но и социальные аспекты. Что можно сделать, чтобы избежать подобных ситуаций? Вот мои рекомендации. Для женщины и других граждан, если музыка или действие в общественном месте беспокоят, указывайте на конкретные нарушения, например, громкость или провокационное поведение. Требование прекратить что-либо из-за языка противоречит Конституции. Лучше обратиться к полиции, если есть основания. Для подростков вы
имеете право слушать музыку на любом языке, включая русский. Но учитывайте контекст войны. Провокации, такие как воспроизведение гимна России, могут иметь серьезные последствия, даже если умысел был не политическим. Для правоохранительных органов квалифицируйте действия четко и прозрачно. Если нет умысла на пропаганду, ограничьтесь административной ответственностью, например, по статье 173 КоАП. Для несовершеннолетних предпочтите воспитательные меры, беседы, общественной работы. Для общества необходимы образовательные кампании, особенно для молодежи, включая русскоговорящую. Нужно объяснять, почему символика России воспринимается болезненно, и развивать украинский культурный контент, который будет привлекательным для подростков. Это снизит влияние внешнего информационного пространства, включая русскоязычный контент в соцсетях. Для законодателей уточнить правовые нормы, чтобы четко разграничивать языковые права и действия, связанные с символикой агрессора. Это предотвратит произвольное толкование. Итог. Женщина не имела юридического права требовать выключить музыку только потому, что она была на русском языке, так как это право подростков защищено статьей 10 Конституции Украины, имеющей высшую юридическую силу. Прослушивание русскоязычной музыки в общественном месте – это законная форма самовыражения, и ограничить ее можно только при объективных нарушениях, таких как громкость. Однако женщина могла выразить свое мнение или обратиться к полиции, если считала действия подростков провокационными. В то же время их последующие действия, воспроизведение гимна России с целью спровоцировать женщину, выходит за рамки языковых прав и может быть квалифицировано как мелкое хулиганство по статье 173 КоАП. Это не связано с их правом слушать русскую музыку, а вызвано использованием символики страны-агрессора в военное время. Учитывая отсутствие умысла на пропаганду, наказание должно быть соразмерным. Для несовершеннолетних – воспитательные меры, для совершеннолетних – минимальные административные санкции. Право русскоговорящих подростков, включая использование русского языка, должно быть защищено от необоснованных обвинений. Но в условиях войны всем нам стоит быть более осознанными в своих действиях, чтобы не провоцировать конфликты. Давайте уважать конституционные права друг друга и работать над единством нашего общества. Если, друзья, у вас есть вопрос по этой теме или другим юридическим ситуациям, пишите в комментариях, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментируйте, донатьте. С вами был юрист Валерий Табаков. До новых встреч!